Мусором отсыпан весь периметр кладбища. Его даже видно на фотографиях со спутника. Очень весело, много машин. Одни перевороты сумасшедшие просто. Здорово, приходите зимой. Стараемся повторить. Вдоль этой дороги, а также вдоль всего кладбища, где отчетливо видны следы сброса этого мусора, располагается река Щербинка. Кто-то вам привез там пару машин мусора на территорию кладбища. Вы, видимо, ждали, что привезут строительный бой для укрепления, а вам привезли строительный мусор. Судя по ландшафту, здесь был овраг, который удалось скрыть как раз этим мусором. Мы обнаружили несколько крупных промзон, где увидели целые горы этого мусора. Это говорит об одном, что на вывозе мусора и свалке его в неприспособленных для этого местах можно хорошо зарабатывать. Приветствую! В сегодняшнем выпуске мы покажем вам свалку мусора, которая располагается в Ленинском районе, вблизи Горькинского кладбища. Несколько месяцев назад нам удалось зафиксировать и остановить сбор мусора рядом с Митинским кладбищем. Один из наших подписчиков, живущих в Ленинском районе, отправил нам информацию, что видел много техники со строительным мусором вблизи Горькинского кладбища. Наша команда отправилась туда. К сожалению, информация поступила слишком поздно, и мы не успели зафиксировать сам процесс сброса. Но большие куски бетона, металлолома, покрышек и полиэтилена нам запечатлеть удалось, еще до выпадения снега, на который, видимо, и был расчет. Как видно на кадрах с коптера, мусором отсыпан весь периметр кладбища. Вся выделенная на карте территория засыпана строительным мусором. Его даже видно на фотографиях со спутника. Места скопления мусора фиксируют также посетители погоста. Интересный факт, что таким же мусором отсыпана территория за кладбищем, где и располагается гоночный трек «Гонки на выживание». На наш взгляд, отличное название для трека возле кладбища. Очень весело, много машин. Одни перевороты сумасшедшие просто. Здорово, приходите зимой. Стараемся повторить. Вдоль дороги, ведущей к кладбищу, также ведутся работы, где можно увидеть идентичные глыбы строительного мусора. Нам удалось зафиксировать, как куски бетона с арматурой разламывают местные охотники за черным металлом. Они отделяют его от бетона кувалдой и грузят в автомобиль. Вдоль этой дороги, а также вдоль всего кладбища, где отчетливо видны следы сброса этого мусора, располагается река Щербинка. Судя по земельной насыпи и в некоторых местах проросшей траве, сброс происходит регулярно, на протяжении долгого времени. Данную позицию подтвердили и сотрудники кладбища, у которых мы решили узнать, что здесь происходит. Кто-то вам привез там пару машин мусора на территорию кладбища. Вот где ЛЭП? В коем случае. Нет, вот где ЛЭП вот это находится, там за ЛЭПом. За ЛЭПом. Да. Вы, видимо, ждали, что привезут строительный бой для укрепления, а вам привезли строительный мусор. Вот мы сейчас прошли, посмотрели, увидели. Да нет никакого мусора строительного. Есть, ну вот, если мы сейчас пройдем, я вам покажу. Есть минутка? Ну, то есть, начиналось все вот здесь, но мы здесь видим, пока ничего не видим, кроме просто, арматура торчит, это ладно. Ну вот крупные вот эти фрагменты, слишком крупные, они тоже не должны быть такими, конечно, вот эти бордюры. То есть они не предназначены для укрепления почвы, да, такие крупные фрагменты, но это ладно. Ну, в общем, вот про это разговор, да, то есть это мы видим, это бутерброд, так сказать, да, то есть вот этот подъем, он как раз сформирован вот из такого вот безобразия. Он сказал, что не в курсе, откуда появился строительный мусор. Вероятно, находится там давно. Возможно, был даже завезен англичанами во время Остинской кампании. Перед въездом находится довольно крупный кусок земли, также отсыпанный мусором. На его территории располагается точка продажи ритуальной продукции. Судя по ландшафту, здесь был овраг, который удалось скрыть как раз этим мусором. В интернете можно найти запись от 2017 года, где говорится, что помимо строительного мусора, тут были попытки организовать еще и свалку бытового мусора. Но тогда Минэкологии удалось вовремя это предотвратить. Откуда же появился этот строительный мусор? Пролетев на коптере по периметру кладбища, мы обнаружили несколько крупных промзон, где увидели целые горы этого мусора. Вероятнее всего, завоз происходит именно оттуда. Как и в прошлый раз, расстояние от места забора до сброса чрезвычайно мало, для того, чтобы не быть замеченными надзорными органами. В этом году было поймано более 600 мусоровозов, которые сбросили мусор
просто в лес. Это говорит об одном, что на вывозе мусора и свалке его в неприспособленных для этого местах можно хорошо зарабатывать. Если такое количество людей готовы рисковать сотнями тысяч рублей, сваливая его в леса, поля и овраги, лишь бы не вывозить на полигоны. В деревне Гульнево самосвалы накидали около 150 тонн мусора. Установить виновных не составило труда. Помогли фотоловушки. Автономера на машинах вывели на московскую транспортную компанию. Ее же и заставили прибраться и увезти строительные отходы на мусорный полигон. А в нашем случае заказчику, которому необходимо отсыпать территорию, можно очень хорошо сэкономить, особенно бюджетные деньги, а разницу положить себе в карман. Утверждать, что завоз происходит с какой-то конкретной базы, мы не можем. Но привлечем внимание Министерства экологии, а также прокуратуры. Уж они точно разберутся. Предстоит крупное расследование, анализ почвы и воды для определения нанесенного вреда экологии. В Подмосковье масштабные перемены. К концу года закроют и рекультивируют все мусорные полигоны. С вами был проект «Смертельно опасно». До новых встреч!